11 марта более миллиона жителей Луганщины остались без света. Из-за масштабного пожара Луганская ТЭС полностью остановила работу. Мрак воцарился на всем севере области. Ну а ваши первые мысли, вот, когда выключили свет? Надо зажигать свечку, раз выключили свет. Какие у меня первые мысли могут Мы да, да, не испугались да, того, да. что опять бомбят по станции? Я тут как-то привык лежу. Особо. 100 тысяч сразу не испугались. Подобными случаями жителей Луганщины уже не удивить. Ведь главный поставщик электроэнергии Луганская ТЭС расположена в городе Счастье на линии огня. После обстрелов боевиками ЛНР города спутника Луганска, который отстался под контролем украинской власти, пропадает не только свет. В отдельных районах мгновенно исчезает мобильная связь, интернет и водоснабжение. Но очевидцы уверяют, причиной остановки ТЭС 11 марта не были обстрелы. Я, я был в тот час за, за компьютером, власне, что когда, светло вымкнулось, Я не чув обстрілу на той час, щоб це був обстріл. Ось е мені так здається, що це було чисто, як воно, чисто технічна поломка. Ну можливо, якесь упущення е в цього е в персоналу. Можливо, ж якісь наслідки попередніх там е обстрілів. Ну не виключно. Я, я цього не знаю, але е принаймні на той час я я обстрілів не чув. В Луганской ТЭС рассказывают, пожар произошел из-за устаревшего оборудования, ведь оба сгоревших трансформатора отслужили вдвое больше положенного срока. Данное оборудование было установлено на станции в 1954 году, после чего один раз проходила модернизацию. Ну, сами понимаете, что срок эксплуатации электрического оборудования гарантированно ⁇ это 25 лет. Данное оборудование, естественно, уже намного превысило этот срок. Айдаровцы, обороняющие счастье, признаются, к пожарам привыкли. Уже более полугода боевики, обстреливая счастье, не щадят ТЭС. Однако наши бойцы уверенно держат оборону. Наши солдаты заняли укрепрайон, позиции определенные. То есть врагу не пробраться к нам на завод и уходить отсюда, сдавать его давать непонятно каким людям, мы тоже не собираемся. Здесь работают люди, наши люди которых мы защищаем отстаиваем нашу землю ну, то есть навряд ли кто-то отсюда уйдет с украинских солдат до последнего будем бороться. Локализировать и потушить пожар работникам станции и спасателям удалось достаточно быстро. К утру подача света была полностью восстановлена по всей территории области. Однако ситуация с энергоснабжением Луганщины продолжает оставаться крайне напряженной. На прошлой неделе север области из-за аварии в счастье трижды оставался без света. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс-Реалии Радио Свобода.